Здравствуйте. Дни новогодних школьных каникул у нас традиционно уже ассоциируются с бесконечными елками, вечерами, концертами, спектаклями и так далее, и так далее. То есть увеселительными всевозможными мероприятиями. И это действительно так. Однако в этом году примерно для 500 школьников столицы нашей республики они еще стали и днями, достаточно нервными днями подготовки к своеобразному экзамену городской конференции «Шаг в будущее». Об ее итогах я и предлагаю сегодня поговорить сразу после рассказа о наиболее значимых событиях дня. Здравствуйте. Верховный суд Якутии в понедельник отменил решение городского суда относительно итогов выборов депутатов окружного совета Якутска в Заложном округе. Речь, напомню, идет о так называемых пьяных выборах. Ранее городской суд отменил итоги голосования. С этим не согласилась избирательная комиссия муниципального образования город Якутск, а также городская прокуратура. По их мнению, в суде не был доказан факт подкупа избирателей, и в то же время всем избирателям было обеспечено право для волеизъявления. Ну, выборы-то и в самом деле ведь получились громкими, скандальными, и началось все с выяснения, так сказать, отношений в средствах массовой информации, а потом в следствии, в суде. Стороны пытались доказать свою правду относительно того, в чем причина такого необычно большого количества проголосовавших досрочно. Ну и тем не менее, ведь факт подкупа не был доказан. Да, действительно этого не было, и вот тем более странно решение Верховного суда, ведь он, по сути дела, мог самостоятельно принять решение по этому спорному достаточно вопросу, а он почему-то вот направил на повторное рассмотрение этого решения, вернее, дела в городской суд Якутска. Не менее громкие заявления прозвучали в конце прошлой недели по политическим вопросам. Их автор – спикер Госсобрания Нюргун Тимофеев. На приеме журналистов в связи с Днем российской печати, отвечая на вопрос о возможности сохранения за Егором Борисовым премьерского кресла, спикер ответил: возможны любые неожиданности. А о том, когда депутаты будут избирать вице-президента, Нюргун Тимофеев сказал, что такое заседание парламента пока не запланировано. Тема-то, что и говорить, действительно очень даже злободневная. Да, 26 января вместе с окончанием полномочий президента республики истекают полномочия и вице-президента, и премьера. Да. Но если президент получил уже одобрение на второй срок, то оба эти поста пока остаются под вопросом. Да, очень даже большим. Это, кстати сказать, заявления спикера были сделаны на приеме вот по случаю Дня российской журналистики, но в то же время еще и по поводу Старого Нового года тоже. Я вспомнил об этом в связи с тем, что вот именно сегодня, вот в понедельник, только завершилась праздничная вереница мероприятий, которые к этому Старому Новому году приурачивались. Ну, в данном случае я имею в виду вечер, который столичная администрация устроила в Дворце культуры имени Кулаковского для ветеранов столицы Якутска. Обратимся к другим темам. Сегодня по всей стране начались проверки соблюдения законности пребывания в России и работы граждан иностранных государств. Якутск не стал исключением. Несмотря на то, что некоторые изменения вступили в силу только сегодня, милиция, налоговые и миграционные службы приступили к выявлению нарушителей на рынках столицы. Ну, давай еще раз напомним, что ведь с 1 апреля иностранцам полностью запрещается торговать на улицах городов и сел России, ну и Якутска в том числе. Именно, а в торговых центрах их количество не может превышать 40%. Да, это будет с 1 апреля, а уже с сегодняшнего дня действуют требования к работодателям, к нанимателям, с тем, чтобы они знали статус тех иностранцев, которых они берут на работу. На очереди сообщение о происшествии. В Старый Новый год чуть было не сгорел штаб кадетской школы-интерната в Якутске. Пожарные успели остановить огонь, и поэтому пламя повредило только потолочное перекрытие и стены в туалетной комнате. Нельзя не отметить, что для пожарных столицы нашей республики вот новогодние каникулы, так их назовем, в общем-то прошли относительно спокойно ведь. Да, ну, во-первых, пожаров было мало, а погибших не оказалось вообще. Да, действительно это так. Сами пожарные, кстати, считают это следствием, результатом противопожарного месячника, который проводился вот с середины декабря месяца. В поле зрения попали не только, как обычно, предприятия и учреждения, но даже и жилые дома тоже. Дни новогодних каникул у школьников мы уже привычно ассоциируем с бесконечными елками, спектаклями, концертами, вечерами и прочими увеселительными мероприятиями. И это действительно так. Однако в этом году январь для примерно 500 школьников столичных школ начался, кроме того, еще из достаточно серьезных переживаний подготовки к своеобразному экзамену городской конференции «Шаг в будущее». Об ее итогах я и предлагаю поговорить следующие несколько минут. Ну, начну, пожалуй, с того, что Всероссийская конференция «Шаг в будущее» в этом году исполнилось 15 лет. Ну, точнее сказать, 15 лет исполнилось инициативе Московского высшего технического университета имени Баумана, а именно он выступил родоначальником вот этой самой конференции. В Якутске конференции всего только 5 лет. Нынешняя конференция была 5-я по счету.
Надо сказать, что в свое время Бауманский университет начинал это мероприятие как такое корпоративное, что ли, мероприятие. Дело в том, что университет нуждался, и по-прежнему сейчас нуждается в достаточно высоком качестве абитуриентов, которые к нему попадают. Так вот, конференция была как раз и направлена для того, чтобы взращивать, что ли, выбирать, подбирать вот тех ребят, которые становятся выпускниками школы, становятся абитуриентами. Однако с годами, 15 лет, напомню, этой инициативе теперь уже, это мероприятие, эта конференция разрослась из чисто вот такого ведомственного, что ли, какого-то мероприятия до общегосударственных масштабах. И параллельно вот этому географическому расширению шло ее и тематическое тоже расширение. И теперь там не только точные науки, не только прикладные науки, но и гуманитарные, и прочее, и прочее. Именно с этим вот таким вот набором тем конференция и началась в Якутске в этом году тоже. На секции русского языка ученик 33-й школы Антон Лихау иллюстрирует свой доклад о жаргоне баскетболистов. А всего секций на этой конференции было 14. Спектр докладов начинался с моды и дизайна, захватывал устное народное творчество, углублялся в экономику, в тонкости педагогики и психологии, оценивал экологию и завершался погружением в абстрактные проблемы математики. Столь же широким оказался и возраст участников, от учеников 4-х классов и до выпускников включительно. Пятая конференция школьников Якутска оказалась самой массовой. Каждый пятый ее участник получил путевку на республиканский этап. Быстро закончилась наша конференция. Буквально вчера мы ее только открывали и говорили о том, что вчера подали заявки на участие в конференции 482 участника. И мы вспоминали первую конференцию с вами, когда участников у нас было всего 220 человек. Вот за эти 5 лет количество увеличилось больше, чем в 2 раза. И мы видим действительно, что результаты научно-исследовательской деятельности наших педагогов, наших учащихся, они действительно сегодня нас очень радуют. Инициатором Всероссийской конференции «Шаг в будущее» в свое время выступил Московский высший технический университет имени Баумана. Из вас, я надеюсь, увидеть в стенах лучшего технического вуза страны, Московского государственного технического университета имени Баумана. Лучший жюри признал работу Николая Иванова и Иннокентия Ксенофонтова, учащихся 26-й школы. Она называется «Исследование свойств звуковой волны». Николай и Иннокентий вышли сразу во всероссийский финал конференции, минуя республиканский этап. Помимо дипломов и призов оргкомитета конференции, ряд школьников получили гранты депутатов окружного совета за внимание к проблемам прикладного характера города. А я бы выделил еще работу 11-классника школы номер 10 Андрея Края, работающую масштабную модель фонтанов Петерговского дворца. Идея возникла после посещения Петергофа. Это меня настолько впечатлило, что мне непременно захотелось создать дома нечто подобное. На выполнение этой работы ушло 14,3 килограмма пластилина, около 1,5 квадратных метра картона. Здание выполнено из картона и бумагой покрыто. Работа моя является точной копией каскада, уменьшенной 86 раз по количеству фонтанов, скульптур и остальных архитектурных деталей. Видите перед собой фрагмент действующей модели. Он представляет из себя бассейн большого каскада. В центре находится скульптурная группа Самсон, раскрывающий пасть льва. Для изготовления использован пластилин, также картон, бумага и дерево в качестве опорной конструкции каскада. Вот эти вот скульптуры изготовлены из пластилина и покрыты бронзовой пудрой. Итак, городская конференция «Шаг в будущее», 5-я по счету, завершилась. Однако примерно для 100 школьников она будет иметь продолжение на республиканском ее этапе. А если кому-то из них еще повезет еще больше, извините за тавтологию, то они попадут еще и на всероссийскую конференцию тоже. Вслед за Николаем Ивановым и Иннокентием Ксенофонтовым, которые уже попали вот в этот самый финал всероссийской нашей конференции. Пожелаем им удачи, успехов в выступлениях. На сегодня все. До свидания.